السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, обетованный Мессия мир ему говорит, Всевышний Аллах является тайной, но Он познается посредством проявления Его могущества. Его сущность можно узнать посредством мольбы. Любой человек, будь он царь или правитель, подвергается различным трудностям. И бывает так, что он становится бессильным перед этими трудностями. И ему непонятно, что нужно делать. И в этом случае его затруднения могут быть устранены посредством мольбы. Обетованный Мессия мир ему разъяснил разные аспекты важности мольбы. И благодаря общению с ними его сподвижники обрели сильную убежденность в силе мольбы. И другие люди, видя это, тоже признали, что Аллах принимает их мольбы, и поэтому они боялись их. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: однажды обетованному Мессии мир ему рассказали об одном событии, услышав о котором, он рассмеялся. Это было событие из жизни Мунши Арори хан Сахиба. Мунши Арори хан Сахиб в начальный период становления общины часто приезжал в Кадиян, но потом ему на работе стали поручать важные дела, и по этой причине ему было трудно получить разрешение оставить работу. Но, несмотря на это, он все равно часто приезжал в Кадиян. В то время я был еще маленьким, и я помню, что когда он приезжал, мы очень радовались. Его приезд был подобен приезду брата к своим братьям, которых он не видел несколько лет, и все его встречали с любовью и искренностью. Один человек сказал обетованному Мессии мир ему, что Мунши Сахиб такой человек, который может напугать даже магистратора суда. Однажды Мунши Сахиб попросил разрешения у магистратора отпустить его с работы, чтобы он мог поехать в Кадиян, но он отказал ему. Мунши Сахиб сказал ему:
мне нужно обязательно поехать туда. Но магистратор сказал, сейчас много работы, поэтому я не могу отпустить вас. Мунши Сахиб сказал, хорошо, делайте, что хотите, но я буду молиться Всевышнему Аллаху против вас. И после этого магистратор понес убытки и очень сильно испугался. И после этого каждую субботу он говорил своим подчиненным, побыстрее заканчивайте свою работу, чтобы Мунши Сахиб успел на поезд, чтобы попасть в Кадиян. И после этого он всегда отпускал Мунши Сахиба, когда он просил у него разрешения. Это были такие люди, мольбы которых оказывали большое влияние на других людей. Сейчас я расскажу вам еще несколько событий из жизни обетованного Мессии мир ему, о которых рассказал обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах. Эти события очень важны для нашего духовного развития и воспитания. В мире живут люди, имеющие разные натуры и обладающие разной остротой чувств. Одни имеют более обостренные чувства, другие менее обостренные. Один привыкает к какому-то климату и нормально там живет. А другому человеку очень трудно жить в этом климате, и каждый человек по-разному ощущает холод, жар, благовоние и дурной запах. И эти чувства являются тем, что отличает одного человека от другого. Большинство людей являются очень чувствительными, и они ощущают холод, жар, запах благовоний. Те люди, которые нечувствительны, не могут доказать, что эти вещи существуют. Например, те люди, которые живут в холоде, ощущают холод, одевают носки. Но изредка встречаются люди, которые не ощущают холода, и они не одевают носки. Однако это не означает, что холода не существует, и холод не влияет на людей. Большинство людей обладает чувствительной натурой, и эти природные явления оказывают на них влияние, и большинство людей ощущает их. Хазрат, обетованный реформатор, приводит один пример относительно этой чувствительности. Он сказал, что обетованный Мессия мир ему рассказывал, что несколько городских жителей сидели и беседовали о кунжуте и сказали, что кунжут очень калориен, и человеку невозможно съесть его больше 250 граммов. И один из них сказал, если кто-то съест 250 грамм кунжута, то я дам ему награду 5 рупий. Их беседу услышал проходящий рядом земледелец. Земледельцы часто употребляют несозревшие сельхозкультуры. Их натура уже привыкла к этому. Этот земледелец был необразованным,
И, услышав их, он очень удивился тому, что они назначили награду за употребление такого хорошего продукта. Он подошел к ним и сказал: «Надо съесть только зерна кунжута или кунжут вместе со стеблями», потому что ему было непонятно, как можно было назначить награду только за употребление зерен кунжута. И он был готов съесть кунжут вместе со стеблями. А эти городские жители думали, что невозможно съесть за один раз 250 грамм кунжута. Посмотрите, какая существует большая разница в чувствах этих людей. С одной стороны, есть городские жители, которые думают, что невозможно съесть за один раз 250 грамм кунжута. А с другой стороны, есть деревенский житель, который думает, что они не могли назначить награду за употребление только зерен кунжута, а назначили награду для того, кто съест кунжут вместе со стеблями. Одним словом, в мире существует большая разница в чувствах людей, и этот же закон действует и в духовном мире. На какого-то намаз оказывает большое влияние, а на другого он не оказывает никакого влияния, и он просто ударяется своим лбом об пол, и намаз не оказывает на него никакого влияния. И в духовном мире будет принято свидетельство тех людей, которые более чувствительные, то есть те, на которых большее влияние оказывает их поклонение. Так что в общине должны быть такие чувствительные люди, на которых большое влияние оказывает их поклонение. И они должны сообщить миру, что такое намаз, что такое истинное поклонение, и какие чувства надо создать в себе, чтобы поклонение оказали на них влияние. Обетованный реформатор рассказал одно событие из жизни обетованного Мессии мир ему со слов Хазрата первого халифа обетованного Мессии. Из этого события нам стало ясно, как очень известные богословы, которые обладали чистой натурой, пришли к обетованному Мессии мир ему и принесли ему обет верности. Хазрат первый халиф обетованного Мессии мир ему рассказал: был один очень известный богослов и знаток грамматики арабского языка, и он был известен во всей Индии, и он обладал очень простой натурой. Если на него посмотрел бы человек, не знающий его, то он принял бы его за простого рабочего или косца, пришедшего после покоса. Его имя Маулви хан Малик Сахиб. Он от кого-то услышал о притязаниях обетованного Мессии мир ему, и ради этого он решил сам прийти в Кадьян. И после того, как он уверовал о притязании обетованного Мессии мир ему, из его уст он уверовал в него. И на обратном пути он решил встретиться с одним из своих учеников, Маулви Гулам Ахмад Сахиб, который работал в Лахоре. В Лахоре жили очень богатые люди, поэтому они очень хорошо платили Гулам Ахмаду, который там работал, и его финансовое положение было очень хорошим. У него были сотни учеников, которые получали у него религиозные знания. И когда Маулви хан Малик Сахиб вошел в мечеть Падишаха, ученики Гулам Ахмада не узнали, кто к ним пришел.
И по его внешнему виду они подумали, что это какой-то простой человек. Молви Гулам Сахиб с уважением спросил у Молви хан Малик Сахиба, «Откуда вы возвращаетесь?» Он ответил, «Из Кадиана». Он очень удивился и спросил, «Из Кадиана?» Он ответил, «Да». Молви Гулам Сахиб спросил, «С какой целью вы туда ездили?» Он ответил, «Для того, чтобы стать мюридом, учеником Мирзы Сахиба». Молви Гулам Сахиб сказал, «Какие способности вы увидели в Мирзе Сахибе, что вы, будучи таким известным богословом, стали его мюридом? И для чего вам нужно было туда ехать?» Молви хан Малик Сахиб ответил ему на языке пенджаби, «Продолжай делать свое дело, но пока ты не знаешь элементарных вещей. Например, как надо произносить, например, «Кала Якулу», он сказал, он скажет. Когда это услышали ученики Молви Гулам Сахиба, они очень сильно разгневались и, обращаясь к Молви хан Малик Сахибу, сказали, «О, старик, что за глупости ты говоришь?» Но Молви Гулам Ахмад Сахиб остановил их и сказал, «То, что он сказал обо мне, это правда. Ничего не говорите ему». Вот такие богословы с благородной натурой принесли обет верности обетованному Мессии мирому. Они не гордились своими знаниями и не проявляли упорства. Также обетованный реформатор рассказывает еще об одном событии. При жизни обетованного Мессии мир ему в Кадьян пришел один араб. В то время арабы приходили для того, чтобы попросить финансовую помощь. Он несколько дней прожил в Кадьяне и потом собирался уехать. Обетованный Мессия мир ему дал ему небольшую сумму на проезд, но он отказался взять эти деньги и сказал, «Я слышал, что вы притязаете на сан пророчества, и я приехал сюда, чтобы увидеть вас, а не для того, чтобы брать деньги». Это был единственный случай, когда приехал араб и не просил бы деньги. И, увидев это его качество, обетованный Мессия мир ему сказал ему, «Останьтесь еще на несколько дней». Он остался. Обетованный Мессия мир ему назначил несколько человек для проповедования ему. Они проповедовали ему, но их проповедование не оказало на него влияния. И эти проповедники сказали обетованному Мессии мир ему, «Этот человек очень эмоциональный, и он не попрошайка. И видно, что он ищет истину». Хазур говорит, как и многие арабы сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, ищут истину. Проповедники далее сказали, «Надо возносить мольбы за него, потому что наше проповедование не оказало на него влияния». Хазрат, обетованный Мессия мир ему, вознес мольбу за него, и ему было сообщено, что этот человек получит наставление. И могущество Аллаха проявилось таким образом, что в ту ночь что-то очень сильно повлияло на него, и утром он принес обет верности и потом уехал. Затем обетованный реформатор сказал, «Потом мне сообщили, что он проповедовал многим караванам, прибывающим в Мекку на хадж. И люди из одного каравана так сильно избили его, что он потерял сознание. И после того, как он пришел в себя, он пошел к другому каравану, чтобы проповедовать». Хазур поясняет, когда Всевышний Аллах раскрывает грудь истине, тогда в сердце возникает такая страсть, и тогда человек ничему не придает значения, кроме дела Всевышнего Аллаха. Также обетованный реформатор рассказал еще одно событие. Это событие произошло при жизни обетованного Мессии мир ему. Один американец принял ислам, и он был первым мусульманином в США. Его имя Александр Руссел Вебб. Он работал в посольстве США на Филиппинах, и когда обетованный Мессия мир ему послал свои брошюры в Европу и в США, он прочитал эти брошюры, у него возник интерес к исламу, и он начал переписываться с обетованным Мессией мир ему. И в итоге он принял ислам и потом посвятил свою жизнь служению исламу. Он приехал в Индию и хотел встретиться с обетованным Мессией мир ему, но богословы сказали ему,
Если вы поедете к Мирзе Сахибу, то мусульмане не дадут вам денег. Вероятно, он был в Лахоре или в каком-то другом большом городе. То есть богословы ввели его в заблуждение и сказали: твой план по распространению ислама не сможет быть реализован, потому что если ты встретишься с Мирзой Сахибом, то мусульмане не окажут тебе финансовой помощи. И он послушал богословов и не встретился с обетованным Мессией мир ему. Ему пообещали, что если он приедет в Индию, то мусульмане соберут большую сумму денег для распространения ислама в Европе. Но когда он приехал в Индию, он посетил разные города, но для него не собрали никаких денег. И он сильно отчаялся и уехал обратно. И в последние годы жизни обетованного Мессии мир ему он написал ему письмо, в котором он написал: «Я испытал очень большую боль, не последовав вашему совету. Вы заранее мне сообщили о том, что у мусульман отсутствует интерес к служению религии. Но я не послушался вас и в итоге лишился возможности встретиться с вами». Как бы то ни было, он остался мусульманином до конца своей жизни, и он сохранил очень искреннюю связь с обетованным Мессией мир ему, и он был первым мусульманином в США. Я вижу, что сейчас в США община развивается больше, чем в европейских странах. В некоторых европейских странах община тоже развивается, но развитие общин в США происходит быстрее, чем в них. Пусть Аллах сделает так, чтобы наша община находила таких людей, которые обладают чистой натурой, и привела их под духовное знамя святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Для выполнения этого желания обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, надо составить серьезные планы и много трудиться. Было время, когда в США очень много людей приняли ахмадийский ислам. Они сами были очень крепкими мусульманами Ахмади, но Ахмадият не сохранился в их потомках. Это произошло по двум причинам. Или потому, что они очень сильно склонились к миру, или были допущены ошибки со стороны общины, она не поддерживала с ними контакты. Но сейчас общине надо стремиться к тому, чтобы люди принимали ислам. Хазрат, обетованный реформатор, рассказывает о том, как обетованный Мессия мир ему заботился о воспитании детей. Он говорит: правильным методом воспитания является воспитание посредством игры. Когда ребенок маленький, он воспитывается посредством сказок. И это обязательно надо делать. Для взрослого человека достаточно просто наставления. Но маленького человека следует наставлять посредством сказок, чтобы у них сохранялся интерес. Когда мы были маленькими, обетованный Мессия мир ему часто рассказывал нам сказки. Иногда повествования из жизни Юсуфа, иногда повествования из жизни Нуха, Мусы, мир им. Это были правдивые события, но он рассказывал нам о них в виде повествований, понятных детям. Он часто рассказывал нам одну сказку из «Тысячи и одной ночи». Это был рассказ о завистнике и о том, кто пострадал от его зависти. Я не знаю, было ли это событие былью, но вывод из него сделан очень полезный. Также он нам рассказывал притчи и пословицы. Одним словом, воспитание с помощью сказок является очень хорошим методом. И хотя некоторые сказки являются бессмысленными, но есть и очень хорошие сказки, в которых говорится о нравственности и дается хороший урок. Когда ребенок маленький, его можно воспитать посредством сказок. А когда он подрастет, надо воспитывать его посредством игры. Ко мне приходят некоторые родители и жалуются, что они много играют. Если он играет не в компьютерные игры, а на улице, то разрешите ему играть. Ребенка посредством игр можно научить тем знаниям, которые даются посредством книг. Одним словом, первой стадией воспитания является воспитание посредством сказок. Второй стадией – воспитание посредством игр. Одним словом,
Отцы должны проводить время со своими детьми, и оба родителя вместе должны воспитывать своих детей. И надо иметь с ними дружеские отношения. И если вы так сделаете, то многие проблемы воспитания будут устранены. Далее обетованный реформатор продолжает. Родители читают детям сказки с той целью, чтобы успокоить детей, и они хотят, чтобы они не мешали им. И если родители выбирают такие сказки, которые содержат в себе хороший урок, то они будут оказывать хорошее влияние на дальнейшую жизнь ребенка. И это очень похвальное деяние родителей. Сегодня родители разрешают своим детям сидеть за планшетом, компьютером или телевизором для того, чтобы они не шумели и не мешали им. И если по телевизору идет какая-то хорошая программа, то это хорошо. Но, к сожалению, проводя время с этими вещами, они напрасно теряют свое время. Совсем маленьким детям нельзя давать эти вещи, потому что они плохо влияют на зрение. Если они долго будут сидеть с ними, то они испортят свое зрение. Врачи говорят, что если ребенок, которому меньше 2 лет, сидит с этими средствами, то это плохо влияет на его психику и видны отрицательные последствия этого. Далее обетованный реформатор продолжает. Обетованный Мессия мир ему рассказывал нам сказки и получал от этого пользу, потому что мы не шумели. Если бы он не рассказывал нам сказки, то он не смог бы спокойно работать. И он успокаивал нас, рассказывая разные сказки. Ночью перед сном он всегда рассказывал нам сказки, а когда мы засыпали, он начинал свою работу. Дети не знают, какие важные дела должны сделать их родители. И если не предоставлять им то, что вызывает у них интерес, то они продолжают шуметь. И он рассказывал нам сказки, чтобы мы побыстрее засыпали. В то время оба родителя уделяли время воспитанию своих детей. А сейчас, как я уже сказал, появились некоторые вещи, из-за которых родители не прилагают усилий для воспитания своих детей, и родители стали очень мало общаться со своими детьми. Надо обратить особое внимание на эту проблему. Далее обетованный реформатор продолжает. Детям необходимо рассказывать такие сказки, полезность которых признана всеми. И хотя они рассказываются в раннем детстве, они оказывают очень сильное влияние на характер ребенка. Внимательно слушая эти сказки, ребенок засыпает. Родители хотят, чтобы дети не отнимали у них много времени, поэтому они рассказывают им сказки. И в то время, как один из родителей рассказывает сказку, другой занимается своими делами или остальные члены семьи спокойно спят. Если кто-то рассказывает своим детям даже бессмысленные сказки, то он достигает этой цели. Но мы не должны удовлетворяться этим. Надо выбирать сказки, которые полезны для детей. Далее обетованный реформатор рассказывает о дружбе и говорит, что дружить надо с таким человеком, который не станет причиной гибели. Обетованный реформатор сказал, что обетованный Мессия мир ему часто рассказывал об одном событии. Это событие из давних времен. Один человек дружил с медведем, и по этой причине медведь был очень привязан к нему и всегда находился рядом с ним. Это всего лишь одна история, и она была написана для того, чтобы преподать урок людям. Иногда бывает так, что человек приручает медведя, и он привязывается к нему. Но когда я передаю такого рода рассказ из уст обетованного Мессии мир ему, то это всего лишь рассказ, и он рассказывается для наставления людей. Поэтому я разъясняю это для того, что вполне возможно, что кто-то из наших противников говорит о нас, что мы глупые люди, потому что мы верим, что человек и медведь могут дружить и находиться рядом. В старых сказках под медведем подразумевался человек, имеющий качество медведя. Старые сказки часто носили аллегорический характер. Например, об аудиенции у падишаха рассказывается как об аудиенции у льва. А его приближенных называли именами других животных. И сам падишах с большим интересом читал сказки о себе. В этой сказке о дружбе человека и медведя медведь стал другом человека.
и он часто находился рядом с ним. Однажды, когда мать этого человека заболела, он постоянно находился возле нее. Он обмахивал ее опахалом и отгонял от нее мух. Но неожиданно у него возникло какое-то срочное дело, и он должен был уйти. И он намеками показал медведю, чтобы он заменил его, и стал обмахивать опахалом его мать. Медведь с радостью взялся за это дело и начал махать опахалом. В это время прилетела муха и села ей на лицо. Медведю было трудно согнать эту муху, потому что животное не может махать с такой легкостью, как человек. И когда он увидел, что эта муха снова и снова садится на ее лицо, он подумал, что она очень мешает ей. Он схватил большой камень и со всей силы ударил им по мухе, когда она сидела на лице этой бедной женщины. И таким образом он убил муху, но вместе с этим он убил и маму того человека. Это преподает нам урок о том, как надо выполнять свои обязанности дружбы. Некоторые люди по-своему хотят принести другу благо, но на самом деле они приносят ему гибель. Если бы они были искренни в своей дружбе, то они не привели бы своего друга к неверию. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прекрасным образом описал эту ситуацию. Передают со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Помогай своему брату, независимо от того, притеснителем он является или притесняемым». Люди сказали: «О, посланник Аллаха, будет правильно, если мы станем помогать притесняемому. Но как же мы можем помочь притеснителю?» Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Удерживая его руки». Одним словом, дружба не означает оказание помощи своему другу в каждой ситуации и всегда поступать согласно его желаниям. Истинная дружба означает поступать против друга, если вы видите в этом противостоянии его благо. Если вы так не поступаете, то вы причиняете вред своему другу. Но большинство людей этого не понимает. В этой связи обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, приводит один пример и рассказывает: два человека поссорились, и друг одного из поссорившихся помог ему, не разобравшись, прав он или не прав. Но потом эти поссорившиеся помирились, а тот человек, который помог своему другу, из-за этой ссоры стал вероотступником. Одним словом, дружба может стать причиной приближения ко Всевышнему Аллаху, но также она может стать и причиной гибели. Поэтому для выполнения обязанностей дружбы всегда надо пользоваться своим разумом и надо контролировать свои страсти. Далее обетованный реформатор говорит: «Я хорошо помню, что обетованный Мессия мир ему часто рассказывал нам историю о том, как один человек дружил с медведем. А жене этого человека это не нравилось, и она всегда упрекала его: «Ты не человек, если дружишь только с медведем». И однажды, когда она очень громко выкрикивала ему свои упреки, медведь взял меч и сказал своему другу: «Возьми этот меч и ударь меня по голове». Не надо удивляться словам медведя, потому что это всего лишь сказка. А в сказках под медведем подразумевается человек, имеющий качество медведя. Среди людей есть много тех, кто, будучи людьми, имеет качество животных. В этой сказке медведь сказал человеку: «Ударь мне по голове». Этот человек отказался, но медведь продолжал настаивать, и в конце концов он ударил ему по голове. У медведя из раны потекла кровь, и он ушел в лес. И спустя год он вернулся и сказал своему другу: «Посмотри на мою голову, есть ли там рана, которую ты нанес мне или нет». Человек посмотрел и сказал: «Нет, я не вижу никакого следа от раны». Медведь сказал: «Я лечился разными травами, и моя рана зажила. Но слова твоей жены нанесли такую рану моему сердцу, что мое сердце до сих пор кровоточит от нее. Так что рана, нанесенная словами, бывает более глубокой, чем рана, нанесенная мечом. Слова наносят такую рану, о которой человек никогда не забывает». Одним словом,
надо обратить внимание на свои слова для сохранения мира в обществе. Надо с уважением относиться к чувствам других людей. Не надо произносить таких слов, которые причиняют боль и наносят рану чувствам других людей. Каждый человек всегда должен помнить об этом. Каждый мусульманин Ахмади, уверовавший в обетованного Мессию мир ему, должен сохранить свою веру. Иногда человек теряет свою веру от сказанных ему слов, которые произнесший их считает незначительными. Как я уже сказал, один человек потерял свою веру, оказав помощь своему другу. Иногда человек теряет свою веру, когда он произносит слова, противоречащие желанию Всевышнего Аллаха. Поэтому всегда надо анализировать себя. Далее обетованный реформатор говорит: «Я слышал, что обетованный Мессия мир ему часто рассказывал об одном событии. Когда Хазрат Муса вышел из Египта, он на своем пути встретился с народом амаликитяне, который воевал с Моисеем мир ему. Этот народ, амаликитяне, были потомками народа Нуха, и они были против израильтян. И когда их царь почувствовал, что они терпят поражение, он подошел к одному святому человеку и попросил его вознести мольбу за их победу. Он вознес мольбу и получил откровение. Муса – пророк Аллаха, мир ему, и ты не должен возносить мольбы против него. Он сказал царю амаликитян, что против Мусы нельзя возносить мольбы, потому что он пророк Аллаха. Когда царь понял, что этот святой человек не слушает его, он придумал один план, подобный плану сатаны, придуманный им для того, чтобы изгнать Адама из рая. Сатана сначала ввел в заблуждение Еву, а этот царь приказал изготовить золотые украшения и подарил их жене этого святого человека. И он сказал ей, чтобы она уговорила своего мужа вознести мольбы против Моисея, мир ему. И когда она стала уговаривать своего мужа вознести мольбы против Моисея, он сказал: «Он является приближенным Всевышнего Аллаха, поэтому против его нельзя возносить мольбы. Один раз я вознес мольбу и получил ответ от Всевышнего Аллаха, что Муса является посланником Всевышнего Аллаха. Но она продолжала настаивать и сказала: возможно, его статус сейчас изменился, и можно попробовать еще раз. И в конце концов он согласился. Его отвезли в одно место для вознесения мольбы, но он сказал: здесь мое сердце не находит удовлетворения, надо поменять место. И таким образом 2-3 раза меняли место для его мольбы. Но в конце концов в одном месте он вознес мольбу с проклятиями в адрес Моисея мир ему. И таким образом исполнилось предопределение о том, что он должен был потерять свою веру. Говорят, что как только он вознес свою мольбу, на народ Моисея обрушилось много бедствий, потому что его вера должна была оказать влияние на других, и народ Моисея был подвергнут бедствиям из-за того, что он был слабым в своей вере, и по этой причине они понесли какой-то ущерб. А с другой стороны, вера этого святого человека покинула его в образе голубя. И он полностью утратил свою веру, потому что Всевышний Аллах запретил ему возносить мольбы против Моисея мир ему, но ослушался Бога и вознес мольбу против Моисея мир ему. И Аллах в качестве наказания лишил его статуса духовности. Это, конечно, всего лишь одно из преданий, но иногда человек так же быстро теряет свою веру, как голубь улетает из рук человека. Обрести веру очень трудно, а потерять ее очень легко. Для обретения веры надо проявить очень большое усердие, но если произнести даже одно слово против Всевышнего Аллаха, то можно потерять всю свою веру. Поэтому необходимо быть осторожным в этом. Нам всегда надо анализировать себя. Далее обетованный реформатор говорит, что обетованный Мессия мир ему часто цитировал слова одного святого человека. В то время, когда руки работают, сердце должно помнить о своем возлюбленном Аллахе. Есть повествование. Один человек спросил у святого человека, сколько раз в день я должен поминать имя Аллаха. И он ему ответил, что за странный вопрос. Поминать своего возлюбленного нужно не считая.
Истинным является то поминание, которое совершается без счета. Но также надо поминать Аллаха и в определенное время. Потому что, поминая Аллаха в определенное время, человек оставляет свое дело ради своего возлюбленного. И нужны обе эти вещи – поминание Аллаха без счета и поминание Его в определенное время. Поэтому те, кто поминает Аллаха в определенное время, тоже поступают правильно. Сейчас люди очень сильно погрузились в свои мирские дела, и они не понимают того, что нужно поминать Аллаха в определенное время. И Аллаха нужно поминать без счета, находясь в любом положении, находясь и в движении, и в состоянии покоя. И надо поминать Его милости снова и снова. Целью каждого мусульманина Ахмади должно быть внимательное прослушивание религиозных проповедей, помнить их и поступать согласно им. Человеку не приносит пользу только прослушивание проповедей или докладов, или участие в собраниях, или чтение какой-то религиозной книги, если он не поступает согласно тому, о чем в них говорилось. Далее обетованный реформатор говорит: однажды обетованный Мессия мир ему начал читать женщинам лекции для их воспитания. Он прочитал им несколько лекций. И однажды он сказал, надо проверить, поняли ли они эти лекции или нет. Он спросил у одной женщины, которая приехала в Кадиян: «Я читаю вам лекции уже 8 дней подряд. Скажите мне, о чем я вам сообщил в этих лекциях?» Она ответила: «Вы сообщили нам слова Аллаха и Его посланника, мир ему». Услышав ее ответ, обетованный Мессия мир ему очень сильно огорчился, прекратил читать им лекции и сказал: в наших женщинах есть один из видов пренебрежения. По-видимому, пока они нуждаются в элементарных основах ислама, и у них нет способности понимать высокие духовные знания. Обетованный реформатор говорит, в таком состоянии сейчас находятся и некоторые мужчины. Хазур комментирует: а я говорю, что сейчас таково состояние многих мужчин. А в некоторых местах ситуация поменялась, и женщины хорошо знают религию, а мужчины не знают. И иногда женщины напоминают своим мужьям, что им надо поступать согласно религии. Некоторые женщины прислали мне жалобы о том, что когда они напоминают своим мужьям, что они должны поступать согласно религии, они им отвечают: религия много о чем говорит, мы будем поступать так, как нам хочется. Когда кто-то проявляет такое упрямство, то в семье исчезает любовь, и тогда человек полностью отдаляется от религии. Далее обетованный реформатор говорит: посмотрите на жизнь сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Как одни днем и ночью внимательно слушали его слова и потом поступали согласно им. Они всегда слушали святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, независимо от того, о значительных или незначительных вещах он им говорил. И они не только распространяли его наставления, но и сами поступали согласно им. Обетованный Мессия мир ему написал книги. Нам надо читать его книги и поступать согласно им. Это является одной из обязанностей членов общины. Но при этом помните, что не надо читать эти книги только для удовольствия, а надо читать их с намерением получить от них пользу и поступать согласно им. Если человек прочитает весь Коран ради того, чтобы получить от этого удовольствие, то он не получит от этого никакой пользы. Но если вы, размышляя о качествах Аллаха, эмоционально и с любовью будете произносить Субхан Аллах, то это поднимет вас до очень высокой степени духовности. Однажды обетованный Мессия мир ему сказал: иногда мы только один раз возносим хвалу Всевышнему Аллаху, и она возносит нас на очень высокую степень духовности. Меня не было на том собрании, на котором он произнес эти слова. Но один юноша слышал эти слова, и он пришел ко мне и сказал: я не понял, что означают эти слова обетованного Мессии мир ему. Он не обладал в этом опытом. А мне в то время было 18 лет, и я уже обрел этот духовный опыт. И когда он рассказал мне об этих словах обетованного Мессии мир ему, я ему сказал, что так и происходит, а он спросил, как происходит. Я ему ответил:
Я много раз наблюдал, что когда я произносил слова «Субханаллах», они очень высоко поднимали во мне духовность. Эти слова «Субханаллах» и эти слова исходят из сердца, а не из уст. И когда он услышал мои слова, он неуважительно, скороговоркой произнес «Ла хауля ва ла куввата илля билля» «Нет силы и мощи ни у кого, кроме Аллаха». Он произнес эти слова неуважительно из-за того, что он никогда серьезно не размышлял над словами «Субханаллах». Он целыми днями произносил «Субханаллах», но он ничего от этого не обрел. Но я сам из своего личного опыта знаю, что когда я произносил слова «Субханаллах», «Свят Аллах», я чувствовал, что во мне происходило очень сильное духовное преобразование. Посмотрите, как прекрасно святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, объяснил эту тему. В то время я еще не прочитал книгу Сахиха Аль-Бухари, но мой опыт был правильным. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: есть два выражения, которые любит Всемилостивый, и они легки для языка, а на весах в день суда они будут тяжелы. Это слова «Слава Аллаху» и «Хвала Ему», «Слава Аллаху Великому», «Субханаллахи ва бихамдихи», «Субханаллахи лазим». И та чаша весов, на которых будут эти слова, будет очень тяжела. У меня есть привычка постоянно произносить эти слова. Иногда я чувствовал, что когда я произносил эти слова, моя духовность очень сильно повышалась. Это является основой того, что нам надо очень серьезно размышлять над повелениями Всевышнего Аллаха и потом поступать согласно им. Истиной является то, что когда восхваление Всевышнего Аллаха исходит из сердца, человек ощущает его влияние. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность совершать такие восхваления. Пусть Всевышний Аллах создаст в нас такие практические силы, посредством которых мы сможем снискать довольство Всевышнего Аллаха и совершать такие восхваления Всевышнего Аллаха, которые повысят нашу духовность, и посредством которых мы обретем приближение ко Всевышнему Аллаху. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر